Всем привет! Сегодня разбираем самый простой аккомпанемент к песне «Мой костер в тумане светит». Мой костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. В этом аккомпанементе используются 4 аккорда. Первый – ля минор, пятый бас, третья струна, звук ля на втором ладу третьей струны, средний палец. На второй струне первый лад, указательный палец, первая струна, ми открытая. Второй аккорд ре минор, или в нотах обозначается ДМ. Бас четвертый, 3 струны, первые, значит, так располагаются, средний палец остается от предыдущего аккорда, это ля. На второй струне мизинец ставим на третий лад, а на первой струне первый лад, указательный палец занимает. Вот. Третий аккорд Е7, это шестой бас звучит, а на 3 струнах первых звучат такие, значит, нотки. Это соль диез, первый лад третьей струны, мизинец остается от предыдущего аккорда, это ре, третий лад второй струны и первая открытая струна. Четвертый аккорд ля септаккорд, или в нотах обозначается А7. То есть опять пятый бас открытый. Вообще в этой песне все басы открытые, в этом аккомпанементе упрощенном. Пятый бас, третья струна у нас открытая, вторая струна прижимается средним пальцем на втором ладу, первая струна открытая. Вот. Это такой ожидающий аккорд. Относительно правой руки. Большой палец работает только на 3 басовых струнах, остальные пальцы соединены вместе и работают только на 3 первых струнах. И большой палец, соответственно, независим от них, от остальных. Вступление сделаем простенькое. Аккорд ля минор АМ, который. И дальше идет уже аккомпанемент песни. АМ, ДМ, Е7, АМ, А7, ДМ, АМ, Е7, АМ, Е7, АМ, А7, ДМ, АМ, Е7, АМ. Следующий куплет. Эта песня замечательна тем, что ее можно саккомпанировать одной правой рукой, причем на басах только. Вот, послушайте. Вступление. Мой костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Спасибо за внимание. Всего наилучшего. До новых встреч.